сжигая себя на любовном кострище, порой не успев даже толком согреться, вы снова стремитесь к тому пепелищу, о ранах забыв, оставляемых в сердце. Какая наивность опять возвращаться к тому очагу, что не грело, чуть тлея, и снова прощать, не умея прощаться, и всех оправдать, ни о чем не жалея. И вновь попытаться спасти это пламя, идя на костер с просветленными лицами, с земли поднимая любовное знамя, слегка обгоревшее в той инквизиции. И снова почувствовать трепет любовный, успев залечить прошлогодние раны. Уж столько погибло вас в этой агонии, так мало любимые, гордые Жанны.